Наверное, вы спросите, где меня не было месяцами. Так вот, сейчас я вам покажу с озвучкой ролик, который вам должен понравиться, потому что я его делал очень долго на ноутбуке и на планшете. Короче, не буду тянуть, сразу к сути. Поехали! Так, сейчас быстро сделаю все задания и выиграем этих импостеров. Так, ой, так, побежали бегом, бегом. Ой-ой-ой, камера, отлично. Вот все теперь знают, кто кого убьет. Так, туда или туда, побегу вот сюда. Так, и ладонь. Чего не сканируется? Ой, ё-моё. Куда же мне пойти? Я не могу. У меня же тут и там. Как же мне поступить? Блин! О боже мой, все. Мы проиграли. И это все из-за меня. А? Что? О, спасибо, Синий. Спасибо огромное тебе. Спасибо. Погнали вместе выполнять задание. Так, короче, мы сейчас сделаем быстренько Стоп, что? Ты что-то слышал? Ничего ты не слышал? Ну ладно, пошли дальше. Ля ты крыса. Никогда не привязывайтесь к синим, и особенно, которые вам помогли. Они могли сделать то, чего вы не хотели. Следующий ролик где-то выйдет через месяц, или маленькие будут выходить. А сейчас я вам покажу трупик, и все. Все. Да, пока.